С нами Григорий Кравский. Григорий, сегодня была первая двусторонняя игра. Какие эмоции, какие впечатления? Кажется, положительные эмоции, все скучали по хоккею. И, конечно, много над чем работать, но все ребята стараются, показывают себя, проявляют, выполняют тренерскую установку. По части игры, по части техники, какие выводы сделали сегодня? Ну, конечно, сейчас это летний хоккей, после отпуска, можно сказать, что там руки, ноги не свои, но со временем уже, конечно, большой прогресс за эти 2 недели, уже другая совсем и идет работа. Тренировали сегодня броски перед игрой. Сколько раз попал? Ну, это работа такая, она ежедневная, мы работаем, конечно, для вратарей. Я думаю, никто не считает. Никто не считает. Конечно, Хорошо. такое это работа. Выиграли же, да, сегодня Да, в да. двусторонке? Благодаря чему? Да, ну, благодаря голам, тут все просто. Совсем просто. Какая награда победившим сегодня? Ну, ничего, пробежка сейчас у кого-то больше, у кого-то меньше. В общем, все стандартно.